Здравствуйте, дорогие мои друзья, гости моего канала. Приветствую всех вас. Желаю вам всем добра и здоровья. Сегодня у нас будет большой расклад на Ленорман. Участвуют будут две колоды. Я этот расклад увидела у Колены, мне очень понравился, и я решила сделать на других колодах, конечно, но, в общем, методика, я не знаю, ее авторская или не ее, но во всяком случае, вот хочу сказать, что такой расклад я уже видела, но делать сегодня буду я и на своих колодах, и немножко по-другому. Так, как у нас будет называться расклад? Какие неожиданные перемены у нас на пороге? Какие неожиданные перемены у нас на пороге? Здесь будет две колоды. Значит, одна колода будет отвечать за любовь, нести в себе, так скажем, энергию любви. Другая колода будет отвечать за деловую сферу и деньги. Будет нести себе энергию другую. Сейчас я перетасую карты, а потом вы будете их выбирать. Так. То есть каждый загадывает независимо от того, какая колода ему нравится, на ту загадывает любовь, аспекты любви, что будет связано с его личной жизнью, в сфере любви, что будет у него происходить в сфере любви. А другая колода будет уже самим человеком загадана на аспекты делового характера и финансов, работы, дальнейшего хода событий. То есть личная жизнь у нас будет отдельно, деловая сфера у нас будет идти отдельно. Так. Это колода феи, а это колода золотой оракул Ленорман. Вот. Опять повторяю, это колода феи. Издатели Кали Гудвин и Дэвид Карси. А это золотой оракул Ленорман. Выбирайте какую-то из колод на сферу любви, какую-то из колод на деловую сферу. Каждый для себя загадывайте свою энергетику, свое все. Вот, обращайте на эти колоды. Я вас очень прошу, отправляйте свою энергетику, загадывайте то, что вы считаете для себя, какую колоду ближе для любви и для деловой сферы. Вот смотрите сами, выбирайте. А я буду раскладывать карты. Вообще-то, сейчас я потом разложу карты. Так. Это что стучит, это что гремит, что стучит и что на пороге будет. Немножко подвину карты, чтобы все поместились у нас. Расклад большой, карты сами тоже большие.
что гремит, что стучит и что на пороге стоит. И чем сердце успокоится. Вот 3 карты. Чем сердце успокоится. Вот. Откладываем. Теперь эта сторона. Все-таки мне, наверное, надо будет еще подвинуть сюда, чтобы... Нет, уже больше двигать некуда. А то не видно будет. Так. Теперь, значит, мы здесь что стучит. Нет, что гремит. Вот запуталась. Что, нет, что стучит, что гремит и что на пороге стоит. Специально так ставлю, чтобы поместилось. И здесь тоже. И чем сердце успокоится. Здесь тоже вот так. Ну вот немножко так притык я поставлю, потому что ну, не вмещается больше. Как ни крути, не вмещается. Так. Вот так. Ну что, будем открывать. Значит, сначала это откроем. Что стучит? Что же у нас стучит? Так. Ой, неудобно вот без скатерти работать, конечно. В следующий раз обязательно возьму скатерть. Что стучит? Смотрите, что стучит. Что гремит. Видно, надеюсь? Да, видно вроде. И что на пороге стоит? Что на пороге стоит? Так, ну что стучит? Стучит у нас, так получается, здесь гора, коса и письмо. Какое-то окончание у кого-то проигрывается тяжелого пути, неожиданное, причем неожиданные известия будут к вам стучаться. Окончание вашего, вот как бы гора – это всегда препятствие. Но не всегда гору можно обойти, и иногда это означает достижение цели. Но в данной ситуации я вижу так, что это были очень большие препятствия, причем они шли на протяжении очень долгого времени, очень длительного времени, потому что вот как бы сама карта, вот от нее вот такой вот идет какой-то сигнал, что это вот настолько были трудные, непреодолимые препятствия, что вы думали, как же я все это преодолею, как же мне все это пройти, как же мне все это перейти. И вы их преодолели, вы перешли через эти препятствия, вы их закончился этот период неудач, период всяких жизненных событийных плохих, вот таких негативных каких-то, ну, как бы я сказала, все ваши злоключения как бы вот в этой горе и остались. И неожиданно вы получаете вот такое известие. Стучится вам письмо неожиданное по косе, то есть вы получаете неожиданно, совершенно неожиданно какое-то письмо. Письмо
Эти карты я не открыла, но потом открою. Так, здесь, значит, что это карта как бы будущего нам означает, что гремит. Гремит вам на будущее поддержка вашего рода, крепкое здоровье, однозначно, поддержка вашего рода, так как дерево, оно само собой означает здоровье, ходит корнями, растет вверх. Кому-то это общий расклад может означать вверх по карьерной лестнице будете идти. Вот. И дерево, может быть, это поддержка вашего рода вот в прохождении вам таких вот препятствий, как гора и коса. То есть вот это вот отрезали от вас, убрали от вас, вот этот негатив убрали. И вы получите известие хорошего характера, которое принесет вам вот такое известие о кольце. Хотя сам виновник этого известия вам здесь не падает. Здесь падает как бы ваша задумчивость и Луна. Луна – это прежде всего, ну, как бы перемена вашего настроения, перемена, цикличность вот такая. То она прибывает, то убывает, то она полнолуние дает. Вы смотрите на Луну, и это материнское начало. Луна – это всегда материнское начало. И смотря вот так вот на Луну, вы думаете, не можете определить для себя, будет ли это кольцо означать для вас длительный брак или же как бы какие-то качели. Вы боитесь почему-то вот в своей жизни повторения тех событий, которые у вас, может быть, ранее были. Вы боитесь качелей. То пришел, то ушел, то опять пришел, то опять ушел. Вот чтобы вот этого не было, вы хотите себя застраховать. Застраховать вы себя сможете чем? Вот здесь на пороге у вас, смотрите, какие интересные карты. Книга, ключ. Вот у книги, кстати, посмотрите внимательно. Видите, книга от ключа, это открывается замочком, определенным замочком. Это книга тайны рода вашего. А здесь вам дается ключ. Ключ. Вот такой вот эльф дает вам ключ. Это означает прежде всего, что вам будет дан ключ к познанию того неизведанного, чего вы так боитесь. И вы возьмете ключ в свои руки и войдете в новую жизнь. Карта ребенка означает новая жизнь. Уже как бы разгадав то таинство, которое заключено вот в этой книге, родовой вашей книге судьбы, разгадав то таинственное, то неизведанное, чего вы так боитесь, смотря на Луну и думаете, не повторится ли то, что со мной было в прошлом, не повторится ли те события, которые произошли со мной в прошлом. Нет, ваши предки, ваши духи рода вашего поддерживают вас, и вам высшие силы дают возможность вот такой иметь ключ, чтобы открыть эту книгу, прочитать те тайные страницы. Это метафорически все, конечно, но вам будет дан ключ, который будет открывать перед вами все двери. То есть вы подберете этот ключ ко всем дверям, каким вам нужно. И здесь вот выпадает карта ребенка. А карта ребенка всегда означает что? Новую жизнь. Вы открываете вот этим ключом, этой книгой, новую жизнь, свою новую эпоху вашей жизни. И чем сердце успокоится у вас? Ничего ж такое, а?
сердце успокоится. Будет много суеты и много разговоров. Букет, успех будет однозначно. А здесь падают крысы. Будет нервозность. Нервозность по поводу того, что... Ну, нервозность, наверное, обстановки и вот этих... как бы здесь в этой колоде вот птицы, обычно совы бывают, а совы иногда это сплетни означают. Может быть, вот такая нервозность у вас будет вызвана прежде всего тем, что вы будете думать о тех слухах и сплетнях, которые будут ходить вокруг вас. Но вы на это на все не будете обращать внимание, потому что вам самое главное то, что вот здесь букет упал. Это все нервозность. И, естественно, расовая фигура такая, как бы, я как вижу, значительная. Не то, что значительная, если смотрит на меня там девушка или женщина или мужчина, независимо, то, наверное, представляете какой-то интерес у общества, что о вас вот так, с таким интересом будут наблюдать отдельные личности. Поэтому на это не стоит обращать внимание. Вот такой вот первый расклад получился у нас на феях. Ну вот не знаю, как бы про любовь это или на деловую тематику. Так что смотрите. Теперь я открою вот этот. Что стучит? Видно будет? Да, видно. Стучит мужчина. Причем, могу сказать уверенно, что это мужчина, достигший довольно-таки хороших высот, должностных высот. Это не просто мужчина, а скорее всего или госслужащий, юрист может быть, а может быть и военный. Вот, потому что лилии, они обычно ассоциируют мужчину именно работающего в таких сферах. Вот такой мужчина будет стучать. Гроб означает то, что все, что вас заботило и вам мешало в этой жизни, все отомрет, уйдет в прошлое. И как бы на этом даже не стоит зацикливаться. Так, что гремит? Гремит, смотрите, что. Гремит всадник. И тут дерево. Вот смотрите, два дерева. Здесь дерево и здесь дерево. Это место силы. Это у вас такой род. Замечательный ваш. Духи рода вашего поддерживают вас. И всячески дают вам понять, что вы не одни, что за вами наблюдают высшие силы, что они вам помогают, и что вот здесь идет вам очень хорошее известие. Всадник упал здесь. Всадник говорит о том, что обычно всегда несет хорошие известия и аисты. Аисты – это всегда зарождение новой жизни, зарождение чего-то нового. Может быть, семьи, может быть, рождение ребенка для кого-то, долгожданного ребенка. Вот дерево и аисты, это может и вот как бы иногда бывает так, что здоровье не позволяет иметь детей, а здесь вот в этом раскладе показывает, что здоровье уже достигнет того апогея, когда вы сможете иметь, например, того самого долгожданного ребенка, о котором мечтали очень долгий период времени. Вот. Так, теперь посмотрим, что же на пороге у вас стоит. А на пороге у вас стоит корабль. И тоже письмо. Смотрите, здесь письмо и здесь письмо.
Это двойное какое-то тоже вот место силы, там письмо и тут письмо. Это какие-то очень значимые для вас документы. Документы, которые будут иметь для вас большое значение. Здесь вот смотрите, упал корабль, передвижение. Может быть, кто-то после того, как все закончится, вот когда закончится вся эта кутерьма, сейчас я открою эти карты, э, ждал именно те документы э, для эмиграции, для переезда, может быть, в другую страну или в другой город, но находящийся в другой стране, потому что это вот письмо, здесь письмо, гора, корабль и аисты. Это всегда говорит о том, что человек хочет куда-то уехать и уехать далеко. Далеко. Вот у вас пара образуется, и, скорее всего, вы захотите это как бы уехать в другую страну. Здесь еще вот лиса выпадает. Лиса здесь, она говорит о том, что, ну, это может быть как помощник какой-то, адвокат. Ну, здесь обмана я не вижу, здесь никаких таких вещей нет. Хотя здесь крысы и были, вот здесь крыса. Может быть, это ваши завистники, кстати. Вот посмотрим. Посмотрим на эти карты. Чем сердце успокоится-то у вас по этому раскладу. Вот если я отодвину, будет видно или не будет видно. Вот переживаю. Большие карты, конечно. Но они такие красивые, чудесные. Вот здесь были птицы. Сердце успокоится, птицы, букет и крысы. А здесь у вас успокоится сердце, какая-то змея, дом и якорь. Вот вы здесь успокоитесь тем, что вы от какой-то змеи, которая вас уже донимала, и вот эти крысы, наверное, скорее всего, вот это и та и есть змея, которая вот вам не давала покоя, жить спокойно, завидовала вам. И, может быть, она даже это может быть как бы связано с тем, что претендовала, может быть, на вашего, скажем так, любимого человека. Поэтому вот и решили вот так уехать. Вот здесь дом падает вам, и ваш якорь. Якорь здесь упал. Да, то брак будет однозначно, семья. Уедете, получите свои документы и уедете. Уедете, ваш мужчина будет рядом с вами, и то, что ему не давало вот это вот покоя, вот это вот какая-то не очень хорошая, назвать плохим словом не могу, как бы хотелось бы, но не могу. Вот, от нее отвяжете свои, успокоится ваше сердце, она отомрет, вы ее просто ногой отбросите, переедете в свой дом, у вас будет дом, и вы создадите семью, причем стабильную семью. Вот такое здесь у нас упало. Вот смотрите, опять резюме такое делаю. Здесь, смотрите, горы. Видно, не видно? Сейчас подниму, чтобы было видно. Ага, вот так. Горы, коса, письмо. Получаете, отсекаете прошлое свое нехорошее, видимо, связанное вот с этой змеюкой, которая у вас там ползала под ногами. Получаете известие, потом духи рода вашего вас поддерживают, крепкое здоровье у вас хорошее, получаете кольцо, думаете,
как бы это ни получилось так, чтобы вы пожалели об этом, то есть вы сомневаетесь, страхи одолевают вас, сомнения одолевают, но интуиция вам все равно, ваша интуиция вам даст правильный ответ на все ваши вопросы. Вы получите ответ вот тогда, когда откроете вот эту книгу судьбы и увидите, что у вас должна начаться новая жизнь. И начнется она, вот здесь как бы продолжение происходит, начнется она с человеком, который занимает хороший пост по государственной службе или военный является, но имеет чин. И вот у него происходит отмирание с этой змеей, как бы все, даже вот не то, что там, даже в ее сторону, даже ни намека, никакого даже вот взгляда в эту сторону. Вы успокаиваетесь этим, успокаиваетесь своим домом, получаете хорошие известия о том, что, возможно, у вас будут подписаны документы о том, что вы можете покинуть страну, но это, вот у меня почему-то расклады получаются не через 3, не на неделю, не на месяц, не через 3 месяца, а вот почему-то на долгий период. Я не знаю, почему это, но вот сколько я не старалась, да, вот на ближайшее будущее как бы посмотреть, но у меня получается как бы на долгий период. Так что, дорогие мои, вот вы смотрите вот сейчас расклад, вы не думайте, что это завтра, послезавтра у вас получится. Нет, не получится. Во-первых, это связано, это с коронавирусом связано, что это не скоро еще будет. И не скоро откроются границы, и не скоро вы сможете куда-то уехать. А во-вторых, я вам скажу так, что вот почему-то вот у меня вот в руках, когда карты начинают гадать, они гадают на долгий период, то есть не на полгода, на год, даже на будущее гадают. Вот я не знаю, вот сколько вот у меня было вот такого вот, говорят, ну, да, я вот жду, ну вот никак не... А потом бац, и вот через полгода и получается то, что я вот говорила, и слово в слово. Говорит, а помнишь, ты мне вот говорила вот так-то и так-то, будет вот так-то и так-то. Я говорю, ой, я уже не помню, что я говорила, что там я видела и что я предсказывала. То есть я смотрю, вот сейчас вам говорю, вы запоминаете, потому что это будет не сегодня и не завтра, это будет через какой-то промежуток времени. Промежуток будет большой, потому что, ну, как бы, вот, скорее всего, на следующее лето. Вот так. Да, на следующее лето. Скорее всего, да. Когда уже весна начнется, цветы зацветут. И да, лето. Вот к лету только, представляете? Ваш вот этот расклад, то, что вы загадали, я не знаю, кто на какую колоду что загадал, но имейте в виду, что у вас вот все получится, ваши желания, которые вы загадали, они исполнятся, вот эти крысы, они отомрут, эта змеюка тоже отпадет, потому что здесь гроб падает, точно, это 100%, вот. И у него даже отношения с ней, он даже в ее сторону смотреть не может, потому что он отвернут от нее. И у вас получится полный тандем, полный союз, и будет долгожданный как бы брак, стабильный брак, хороший брак. А это ваши завистники. Завистники, и по книге судеб вы принадлежите друг другу. То есть это вас как бы вот должно было, вот вы должны были пройти через это, чтобы осознать все это. И вот даже вот сейчас вот то, что вы претерпеваете, это вот как бы тишина вокруг, то, что никто не работает, изоляция, карантин, то все пятое, десятое. То есть есть время на чем подумать. И, скорее всего, вот вы в такой думке находитесь сейчас на данный момент, думаете, размышляете и взвешиваете все и правильно делаете, потому что 7 раз отмерь, 1 раз отрежь. Но я вам хочу сказать, что вы отрежете в правильном направлении. То есть вот
прошлое, оно уйдет, вы о нем забудете совершенно, получите свои документы, получите долгожданное кольцо, признание любви этого человека, которого вы любите и к которому хорошо относитесь. Вот. И по книге судеб, то есть ключи будут у вас в руках, вот, ключи будут у вас в руках, и новая жизнь начнется. Новая жизнь начнется, вот, якорь здесь будет, корабль, дом. Это Ленорман. То есть это вот настолько правильно отвечает на вопросы, что даже, ну, мне кажется, даже и повторяться не стоит. Здесь уже все ясно и так и понятно. То есть вот здесь будет уже вот так. Вот хорошее сочетание карт, замечательное. Это вот книга судеб, ключ будете открывать, смотреть и поймете, что это ваша судьба. И никуда вам от нее не уйти. Вот так, сидя на грибочке, поймете, что ну, это ваша новая жизнь. Вот такой расклад у нас получился. Большой, громоздкий, но хочу сказать вам, очень красивый и замечательный. Ну вот так. Может быть, кто-то и не поедет за границу, а может, какие-то документы ждет именно для того, чтобы закончить какой-то судебный процесс. Я не обязательно, это общий расклад. Может, у кого-то судебный процесс долго шел, тяжбы какие-то шли, отсечется это все, вы получите то, что вам принадлежало, вы как бы пройдете через это, получите. Может быть, вы переедете просто в новый дом и в новую квартиру. Так тоже может быть. Кто-то в другую страну, кто-то в новую квартиру, кто-то обретет счастье в семье, а может, кто-то обретет новую работу, стабильную работу с хорошим заработком. Ну, вот такой расклад у нас вышел сегодня. Рыб, правда, я здесь не вижу. У нас ни тут, ни тут рыбы не упали. Поэтому не думайте, что пока что кому-то светят большие, огромнейшие деньги. Пока что денег нет. Живите на то, что вам дадут. И славьте Господа Бога и высшие силы за то, что вы живы и здоровы. И все у вас в порядке. Вот такой расклад получился у нас. Я думаю, что замечательно получилось. Вот. Хорошо. Самое главное, вот, аисты, букет, якорь и корабль. И мужчина. Такой настоящий полковник. Ну все, дорогие друзья, на такой нотке веселой я хочу закончить с вами сегодня попрощаться. Я была рада еще раз сделать для вас вот такой расклад. А вы меня порадуете очередными лайками, подписывайтесь мне на канал. Я буду рада видеть вас и разложить карты. Пока что нет такой возможности, чтобы спросить у вас вашего мнения. Пишите в комментариях, какие бы расклады именно вас интересовали бы. Вот, чтобы я уже знала, как бы, что именно, на какую именно тематику раскладывать вам расклад. Вот так. На этом все. Я с вами прощаюсь. С вами была Лейла. Пока-пока. До свидания.